Целую неделю ждал, чтобы снять для вас видеоролик похода в лес. И я его снял, друзья. Качество должно было быть такое. А получилось, друзья, что получилось. Проблема в том, что я снимал на фотоаппарат, который имеет режим видеосъемки. И качество у него очень даже, в принципе, хорошее, если его включить. А я, друзья, по своей невнимательности, в общем, забыл включить максимальное качество. И весь процесс снимал на низком качестве. Друзья, по большому счету я мог бы взять и удалить весь этот видеоматериал. Но, блин, я ждал этого неделю, я старался, я делал. И, в общем, я оставил как есть. Надеюсь, вы меня поймете. Надеюсь, вам понравится. Оцените лайком и подпишитесь на канал.